Я молюсь за тебя, молюсь. Поднимаются руки в плаче, но ты знай, что я не сдаюсь. Знай, что я не могу иначе. Материнское сердце, сын, не умеет на поле боя оставлять. Помни, я твой тыл, ты со мною сильнее вдвое. Знаю, мир этот так влечет, и тебя захватить, пытаясь, шепчет в уши, что это взлет. И за душу твою цепляясь, будет лгать, что ты сам как Бог, что ты грешник в своей природе. Бог же скучен и слишком строг, и что бунт приведет к свободе. Знаю, ждет за порогом грех, растопырив соблазнов крюки. Но тебя не отдам я, нет, я тебя не отдам на муки. Нет, я не уступлю врагу, я тебя доверяю Богу, как умею и как могу. Я готовлю тебе дорогу. Ты прости, если что не так, если часто на плач срываюсь и волнуюсь за каждый шаг, и порою чуть-чуть ругаюсь. Просто счастье тебе хочу, уберечь хочу от падений. Потому я порой ворчу, хоть желаю благословений. Я не в силах тебя спасти, уберечь не смогу, но верю, мой Христос знает, как вести, чтобы ты не достался зверю. Знаю, я не всегда была для тебя образцом, примером, но всегда я тебя несла к чистым Божьим святым пределам. Не жалея порой себя, хоть самой было очень горько, я любовью своей тебя охраняла, как львица львенка. Я была за тебя горой, становилась зонтом от града, и победе твоей любой я была безгранично рада. Я учила тебя ходить, и все ранки твои невольно мне пришлось самой пережить. Падал ты, а мне было больно. Я хранила в себе мечты, как ты станешь мужчиной веры, и к тебе, возводя мосты, я старалась ломать барьеры. Но ты вырос и дверь закрыл. Ты стал выше меня намного. Неужели ты все забыл? Мне ведь нужно совсем немного. Ты не слышишь меня давно. Что успела вложить, не знаю, но я истину все равно по чуть-чуть в тебе растворяю. Я не сдамся, и колкость слов мою веру сломить не сможет. Не бросает в бою любовь, ведь иначе и быть не может. Расскажи мне, чем ты живешь, что тревожит, о чем мечтаешь.
Но зачем ты словами бьешь? Но зачем ты меня так ранишь? Нет объятий, холодный взгляд. Но ты все еще мой сыночек. И я все еще зонтик в град. Я еще помню мягкость щечек. Да, ты взрослый в своих глазах. И решил, что теперь все знаешь, что ты сам на своих парусах доплывешь и не заплутаешь. Только на горизонте шторм. Да и кит приготовлен тоже, а за штормом и бурей он, мой Господь, кто во всем поможет. Он не даст погубить тебя, не проглотит тебя мир этот, а проглотит, то знаю я, у кого мне искать ответа. Кит тебя не удержит, нет. По молитве моей и стону ты увидишь опять рассвет. Знаю, выплюнет, как Иону. И ты станешь совсем другим. К ближним мягче, к себе построже. Станешь снова моим, родным, а иначе и быть не может. Ты начнешь дорожить, любить, когда Господа лично встретишь. Ты прозреешь, начнешь ценить, и меня, наконец, заметишь. Верю, будешь других спасать. Верю, многих направишь к свету. От молитв моих не сбежать. У тебя этих шансов нету. Слышишь? Шансов впустую жить я тебе не даю. Знай, с детства ты уже посвящен служить, и тебе никуда не деться. Я молюсь за тебя, сынок. Это значит, придут ответы. Будет в сердце на троне Бог. Будут струны души задеты. Пусть еще я не вижу слез, покаяния и прозренья, но я верю, что мой Христос приготовил тебе спасение. Ты же Божий, не только мой. Для Него ты еще дороже. Только в Нем ты найдешь покой. А иначе и быть не может.